Дорогие мои друзья, сегодня я вас приглашаю в сказку. Мы оказались в Лукоморье. Решили сделать длительный перерыв и немножечко отдохнуть. Посмотрим, как наши мужчины смогут распоряжаться. Давай с тобой. Показывается, что они сильнее, чтобы женщины их полюбили. Это кулачные бои. Раньше кулачные бои были традицией. Готовы? Смотри, Настя, смотри. Ой! Мужчины, пожалуйста, пройдите вот туда, и там будет ваша площадка. А мы с девушками стоим большой круг. Здесь у нас будет тренинг только женщины, только женщины. Вот сюда, разворачивайтесь. Лицом друг к другу.
Стоп, стоп, стоп. Блин, ровно. Ровно, ровно, ровно. Назад. Ровно. Вот так, Мы вдвоем. мужчины. Не, иди сюда. Всем стоп. Потому что У против кого тебя часы на надо руке? стрелять. Часы на руке снимите, пожалуйста, уберите хотя бы в карман. Вы сейчас расцарапаете, друзья, причем. Ну цепочки-то ваши. Готовы? Внимание! Ой! Сейчас вас вынесу! отойди. Все. Стенки развалили, все. Два вес против одного. Вот. Также стенка, но мы сейчас будем бить. Как бить? Бьем только по корпусу. Голову не бьем, пах не бьем, ногами не работаем. Кто упал, не трогаем. Кулаками или руками? Руками. Ну, то есть, вот смотри, то же самое, я к толчкам добавил удары. Моя задача не ушатать напарника. Моя задача держать строй. Да, ну смотри, задача... Можешь просто под ногами. Нет. Ну, вообще, борьбы вообще нет. Только ударка, только корпус. А можно... Давайте так, кто выходит биться, давайте встаем лицом ко мне. Давай. А перчатки будут, да? Ну, лучше давай. А то тут, блядь, сейчас нахуй прошьем там. Я сюда приехал ради этого, поверьте. Встаем, давайте так, чтобы было более-менее ровно. В одну шеренгу встаем, я сейчас раскидаю по двум командам. Так, сразу 86 килограмм. Так, вставай. Самое тяжелое, я, Саша. Ходите. Самый тяжелый. Так, 86. Сюда вес какой? 85. Давай сюда. Сюда. Да рука какая? Так. Я левша. Все, я встаю сюда. У нас получается. Серега. Давай, я просто тяжелый. Внимание, мужчины. Прямо в свою работаем аккуратно. Аккуратно. Что, не лезут? Они лезут не поедут. Они маленькие, да? Вот так пиздец. Сразу. Так, еще раз. У нас задача не ушатать те, которые стоят напротив. У нас задача в кои-то веке показать всеношный бой нормально. То, что мы вместе давно не делали. Нам нужно сломать стену. Да. Раз, два, три, четыре, пять. Стоишь? 6. Раз, два, три, 5, 6. 6 на 6. Раз, много того. Ребят, давайте без мата. Без мата. Сори. Повезло, что... Да. Работаем, ребятки, еще раз. 2 раза сходимся. 1 раз зашли в команду стоп, услышали, все. Свистну, если что. Хоровод убрали из кадра. Внимание! Левую ногу вперед поставим все. Бой! Голову не бить! Голову не бить! Только по корпусу! Голову не бить! Голову не бить! Не бить голову! Стоп! Разошлись! Еще раз! Задача удержать строй! Задача не выбить одного. Саша, ты с одним отвалился, дальше все, ты строй потерял. Все, Быстро своих строй. только по корпусу. Голову не бьет. Голову не бьет. Голову не бьет. Корпус. Держи строй. Без ног, без посечек. Только руки, толчки и только по корпусу. Раз, два, три, гол! Держай строй, блин! Борьбы. Ну мы без ударов в голову вообще тратим.
Стоп! Стоп, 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 стоп! Яр, все, стоп! Стоп, все! Стоп! Стоп, скричали. Голову не бьем! Молодцы! А теперь общая стенка. Все, кто в стенке стоял, заходим. И один разочек у толчки, чтобы все в стенке встали. Потом выстраиваемся клином. Выстраиваемся клином после этого. Все меня слышат? Выстраиваемся клином. И забегаем на строй девчонок. Но бежим нежно. Задача подбежать и остановиться. Они будут вон там. Подбежать и остановиться. А на третий раз бежим, хватаем их на руки и в речку. Давай перчатки. Ты молодец. Все, давайте. Сейчас без ударов. Толчки. Без ударов. Толчки. Все, кто в стенке стояли, заходим. Без ударов. Работаем на толчках. Толкаемся, толкаемся. Все ясно? А что, надо с этой стороны? Все, стенка на стенку встаем. Готовим. Не участвуют. Те, кто участвовал. Стоп, парни. Стоп. На эту сторону. Все, нет, Все, кто сначала стояли туда, в потом стенке. туда. Встаем. Сейчас один раз Сейчас, толкаемся. один раз. Только толкаемся. Плечом к плечу. Левая нога вперед. Да, да, вот. Вот так, вот так. Вот. Нет. Не перерывай. Плечо. Держи. Да, да. Иногда отключается, да, когда пошел. Там стоп, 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 а это вообще ничего не слышно. Нельзя, нельзя. Сейчас завершающая толкательная стенка перед боевой. Мы встаем фронтально. То есть теперь толкаемся как удобно. Левым плечом, правым плечом. Не бьем. Локти. Так толкаться, держать можно. Главное его выбить. Да? Смотри, что может получиться. Я могу пройти. Понятно? Поэтому держим строй плотнее, не даем заходить людям. То есть мы толкаемся. Все, и капец. Я не пустить. Он наш строй порвал, и дальше мы проиграли. Понятно? Мост! Смотрите. Фронтальная стенка. Встали как удобно. Толкаемся левым плечом, правым плечом. Вот его. Руками Вот плечо, его. плечо. Вот его. Вот. И выносим. И выносим, выносим. Ах, его не вынесешь. Из этого. О, все, отлично. Так плечом или руками? Еще, ну, я по сути, я давлюсь. Ребята, можно давить? Да. Я могу вниз завязать. Встаем. Спокойно, сейчас боя не будет, бой не будет, все, бои закончились. Я, может, назад, а? Спокойно. Шибешись. Клином встаем. Клином. Мы сейчас бежим аккуратненько на девчонок. Нежно. Мы их просто, условно говоря, пугаем. Добегаем с диким криком. Кричим. Уходишь, если Да. Итак, добегаем и пугаем и останавливаемся. Отходим в сторону, вот сюда. Еще раз то же самое. Понятно, что делать? Да. Никого не бьем, не толкаем. моя оборона! Передайте веточку вперед. Веточку вперед, передайте. Готов!
Готовы? Да. Выступаем. Чип. Внимание! Хватаем такую полегче и вот сюда на середину хоровода. Сажаем на руки, на плечи, и дальше там начинается хороводная часть. Все понятно? Да. Они расступятся немножко. Хватаем кого полегче и на руках несем на себя. Ой, Люли. Готовы? Мужчина, женщина, мужчина, мужчина, женщина. Круг встаем. Через одного. Мужчины и женщины, которые... А сейчас мы будем прыгать через костер. Этот костер обрядовый. Кто через него прыгает, тот становится чище и удачнее. Смотрите нас со мной. Тогда вперед! Дорогие мои, а сейчас мы несколько... Ты боишься прыгать через такой большой костер? Слава добрым народам! И мы все кричим: слава! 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 Надо Велица! через Слава! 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 Слава русской земле! Слава! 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 Слава России! Слава! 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 Слава нашей матушке земле! Слава! Слава солнышку ясному! Слава русскому народу! Слава нашим родам! Молодцы! А теперь смотрите, мы протягиваем правую руку, обводим всех присутствующих на просьбу благодарности. Кладем правую руку на сердце, благодарим себя за то, что вы сюда пришли. Поднимаем руку к небушке, благодарим небо и кланяемся матушке земле. Чем больше смотрю, А то, что обнимаете, у нас уже зажигается костер. Благодарим вас всех. С вами были хороводы Санкт-Петербурга!
Привет, Саша, положи. Саша. Детей уберите от костра. Ты боишься такой прыгать? Я вообще даже я вообще даже, если бы я бы не через костер прыгала бы, а просто через эти деревяшки, я бы валила. А через костер страшно, через костер. Как тебя? Детишки, отходите подальше. Настен, отходи. Я вообще через такой. Длинные просто немножко отодвинем, и немножко пониже сядет. Я не буду. Можно еще Давайте поедем километр вокруг костра. Возьмите за руку. Держитесь самостоятельно. Беритесь за ручки. Верхнюю нужно убрать. Берите за ручки, берите прям. Все, готовы. Иди сюда, давай. Вот, держи девочку за руки. Сказали за руки браться. Держи девочку за руки. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Общий. Не сгорел. А зачем поленья не убирать? Чтобы немножко пустить костер. Для безопасности. Вот сюда. Погнали! Раз, два, погнали! Ничего страшного. Мы с тобой очистили. Нет. Я не буду. А то боишься. Раз, два, три! Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Разгорайся, так. Сейчас нет. Большой круг, чтобы все увидели, что происходит в центре. Сделайте несколько шагов назад. Раз, два, три, четыре. Несколько шагов назад для того, чтобы все увидели, что происходит. Еще раз. Раз, назад. Два, три, четыре. И еще разочек. И от центра. Шагаем назад. Раз, два, три, четыре. Немножко отойдем еще. Отойдем.
Можно я останусь? Фотографы могут остаться. Ну там высоко, дочь. Высоко. Подожди, еще пока сейчас прогорит немножко. А почему там с ребенком прыгали? Ну, не знаю, мне кажется, слишком высоко пока еще. Давай сейчас немножко прогорит костер, потом прыгнем. Давай сейчас Только не упади, пожалуйста. Ребенок, поставь. О, Боже. головой! Ага. Так пошли, давай. Прыгать побежали? Побежали уже? Нет, пусть сначала все попрыгают, потом мы сами попрыгаем. Вот уже второй ребенок. Третий. Ага. Видишь, испугался. Хотел прыгнуть, а испугался. Ты сможешь не испугаться? Смогу. Четвертый. Пошли попробуем. Нет, не надо. Нет. Мама, второй раз. Я еще хочу. Нет, все. Все. Пожалуйста. Нет, всего достаточно. Только достаточно один раз, потому что потом уже не действует. Ну что, просто хочу поиграть. Это не игрушка. Это огонь, это опасность. Это хулиганские выходки. Вот этот хулиганский Напугалась.
Пожалуйста, мам. Всего достаточно. Хотя бы с тобой. Нет, все достаточно. Нельзя по 2 раза. Каждый должен только 1 раз.